Дорогие друзья, я хочу передать огромный-огромный привет с Краснодарского края, из города Краснодара, с Кубани и самые наилучшие пожелания мира, добра, счастья и всего самого доброго. С праздником вас! Спасибо. Для начала я хочу вам показать пьесу, которую я не играл на конкурсе. Это Борис Маркин город Кемерово, страдания. Говорят, а. а, имени администрации Краснодарского края в области культуры, кубанский краснодарский композитор Василий Волченко. Концертная пьеса, которую он написал и я первый раз ее исполнял, он назвал у меня так. Заливается гармонь голосистая.